Електростанціях усі вхідні та вихідні дзвінки на стаціонарні телефони обов'язково записуються. За необхідності, телефонні бесіди розшифровуються і заносяться у журнал службово-оперативних переговорів. Так сталося і у ніч Чорнобильської катастрофи 26 квітня 1986 року. Однак текст цих переговорів донедавна зберігався під грифом таємно. Скоріше за все, записи розмов, записані на магнітну стрічку, розшифровували КДБшні спеціалісти, які, не знаючи станційної термінології, часто не розуміючи, чий голос вони чують у даний момент, та крізь шум і перебої у зв'язку, намагалися покласти все почуте на папір. Результат такої роботи дещо спотворює достовірність даних та інколи суперечить логіці. Однак, ми все ж спробуємо відтворити хронологію подій згідно з записами. Рівно о півночі 26 квітня до своїх обов'язків приступила зміна номер 5 Через 5-10 минут відключаємо генератор 8. Через 5-10 минут восьмий генератор відключаємо. Хорошо. Здравствуй, Коль. Привет, Валер. А ты еще на службе? Да нет, иду сейчас. Че ты хотел? Я с Юрой хотел переговорить, а Юра занят. А чего ты хотел? Ну хотел ему сказать, что у нас. Хотел спросить, что будет ночью. Будет очень много. Лучше его сейчас не трогать. Его же включают в работу полным ходом. А ну все, ладно. Он скажет, может быть по 4 ГЦН нам придется на сторону включать. Больше ничего такого у нас не будет. Ясно все. Одинцов? Да, слушаю. Саш, дай Орленко? Нету сейчас Орленко. А где он? На четвертом блоке. <звук> Орленко слушает. Значит, надо вот что. С отключением блока какие присоединения RU750, это заявки у тебя есть. Да. И, собственно, здесь я две заявки нашел на вторую систему Шин. Вторая система шин тоже идет у нас вместе с отключением СРТ, да? Да, да. Ты выборку мне сделай, чтоб мне с диспетчером переговорить. Ну, я полистаю тут сам, но тут все зачеркнуто, перечеркнуто. У тебя может ясность какая есть. Там э, раньше была заявка подана на вторую систему шин. Ее не разрешили. А теперь разрешили. А потом подали заявку на вторую систему шин. Для вывода CST. Ее разрешили, на? Нет, ее разрешили по старой заявке. Да, а потом. Разреши его ту старую заявку. Да, а та вообще не рассмотрена. На переделку схемы по 12 полю. Хорошо, через сколько мы с тобой на эту тему поговорим? Ну, я сейчас здесь, на блочном, у меня заявок нет все равно. У тебя там... Ну, не знаю. Акимов меня тут держит, непонятно даже зачем. У них тут вроде бы еще до отключения дело не дошло. Нет, нам сказали, через 5-10 минут отключат. Вот, через 5-10. Пока что они еще не разгрузились. И до скольки они хотят разгружаться? На какой мощности ТБ? Ну, по нормальной схеме взяли, наверное. Не понял. Как по нормальной схеме? Ну, там 200 мегаватт на машине есть, да? Да. С 200 мегаватт пойдет? Я не знаю, что ему нужно. Так тебе нужно, тебе же это... Мне не нужно. На выбег ты же оборудование будешь проверять. Да, но он говорит, что ему нужно для него. Это не для меня, это еще не выбег. А что это такое? А это, значит, турбинисты какие-то характеристики будут проверять на холостом ходу на машине, на возбужденной и на невозбужденной. Ну, ну хорошо, разберитесь и принесите. Внесем трошки ясности. Если коротко, то авария на энергоблоке номер 4 ЧС сталася в ходе проведения проектных выпробований. Однієї з системи забезпечення безпеки. Ця система безпеки передбачала використання залишкової енергії обертання турбогенераторів для вироблення електроенергії в умовах двох одночасних аварійних ситуацій. Ситуація номер один це повна втрата електропостачання ЧС, зокрема головних циркуляційних насосів і насосів системи аварійного охолодження реактора. Ситуація номер 2 Максимальна проєктна аварія, яка в проекті розглядається як розрив трубопроводу великого діаметра циркуляційного контуру реактора. Проектом передбачалося, що при відключенні зовнішнього електроживлення електроенергія, що виробляється турбогенератором шляхом енергії залишкового обертання, подається для запуску насосів, що входять в систему аварійного охолодження реактора. Це забезпечило б гарантоване охолодження реактора. Потрібно сказати, що окрім Чорнобильської на жодній АЕС з реакторами РВПК-1000 після введення їх в експлуатацію подібні проєктні випробування не проводилися. На годиннику 0026 телефонні переговори не припиняються фактично ні на хвилину. Під час однієї з розмов з'ясовується, що годинник у кабінеті начальника зміни станції Бориса Рогошкіна відстає на дві хвилини. А ще цієї ночі, 26 квітня, розвантажували першу машину. Стандартна процедура, яка виконується по декілька разів на зміну. Слухаємо далі. Начальник зміни електростанції Рогошкін телефонує начальнику зміни енергоблока Акімову. Акімов. Просвітіти мене зі своєю восьмою машиною. Ну, значить, що говорити? Зараз буду встановлювати. Ну, не відстанавлювати, а на холостой ход переводити. Орленко зараз вийшов. Хорошо. Алло, Рогожкин. Ну что там на восьмой? Значит, восьмая как раз работает на выбег. Первую остановили. Ясно. Седьмая стоит. Седьмая стоит. Кто на восьмой? Алифаренко на восьмой. До свидания. До свидания. Випробування на четвертому енергоблоці ЧС було заплановано провести в день 25 квітня 1986 року при тепловій потужності реактора 700 МВт. Після цього реактор планувалося зупинити для проведення планових ремонтних робіт. Таким чином, випробування повинні були проводитися в режимі зниженої потужності, для якого характерні підвищення щодо номінального витрата теплоносія. Незначний недогрів теплоносіїв до температури кипіння на вході в активну зону і мінімальний паровміст. Ці чинники мали прямий вплив на масштаб аварії. Отже, на годиннику у начальника зміни станції Рогошкіна 0 годин 43 хвилини. Він знову телефонує заклопотаному Олександру Акімову, який щойно вимкнув восьмий турбогенератор і готується до проведення випробування. До катастрофи лишається 40 хвилин. Во сколько отключили восьмую? В 040. В 040, да? И все, ты больше ее не включай. Да мне некогда, Борис Васильевич, некогда. Вы сами. Ну хорошо. Акимов, ты мне все-таки скажи, восьмую машину ты больше не будешь включать? Буду, буду. Как? В сеть будешь включать? Да, в сеть. Совсем в сеть? Да, буду включать. Слушай, Юр, насос третий у тебя в каком состоянии? Насос третий в аварийном резерве. Ага, то есть включать не следует? Ну, в принципе, да. Под наблюдением только можно. Хорошо, не буду включать. Сейчас будем проводить испытания. Так. Необходимо выставить людей. Во-первых, включаем 12 и 22 ГЦН. Так. После этого выставлять по человеку на 13 и 23. Так. На 14 и 24. Так. Значит, какие ГЦН отключатся, нужно будет проследить, не будет ли обратного вращения. Значит, сейчас 12 и 22 готовы? Да. Ясно. Здорово, Валера. 22-й готов к пуску? 22-й готов. Хорошо. Хорошо, давай. Дегтяренко доложит. Хорошо. Дегтяренко, 12 в общем готов. Готов? Сейчас будем включать. Ага. На годиннику перша година 13 хвилин. Зміна номер 5 пропрацювала трошки більше 60 хвилин і за цей час зробила усі приготування до випробувань. Останні 15 хвилин ішли активні перемовини з оператором головних циркуляційних насосів щодо їх готовності. До вибуху лишається 20 хвилин. Активна фаза випробувань от от почнеться. Олександр Акімов телефонує Борису Рогошкіно. Да, Рогожкин. Акимов, отключаем восьмой генератор. И больше не будешь, да? Да, надеюсь. Хорошо. Левчок, Алло? Дегтяренко. Ну? Ну что там с тринадцатой стойкой? Тринадцатый показывает немножко, уровень резко падает. Все. Алло, курсе, не запирается напорная задвижка П на третьего. П на третьего? Моя, что ли? Нет, моя. Не, я не знаю. Не знаешь, да? Ну ладно. О, свет потух. Как? Свет что-то по ряду потух. Это я не знаю. Хорошо. Ты посмотри там на горках 402-32. Ага. Да, что у нас случилось? Да отстань ты. Да, Рагошкин. Борис Васильевич, а что вы занят? Понял. Рогошкин. Борис Васильевич. Да. Что-то произошло? Аварийная ситуация, да. Там персонал. Что мне... Что? Проверяй свое оборудование. Запускай. Мне сообщает старший оператор, говорит, там ничего не видно, все в пыли, в дыму. Я, говорит, не знаю, что произошло. Алло, Рогожкин. Там говорят пожар на четвертом блоке, вы знаете? Пожар на четвертом, да? Так точно, пожарную вызвали уже. Вызвали, да? Смотрите, а то там взрыв был, а сейчас пожар, говорит, под трубой. Зарегистрирован на четвертом блоке пожар. Пожарную вызвали. Взрыв был под трубой. Какая труба? Вентиляционная, там же усадка. Алло, Юра. У меня какой-то взрыв произошел. Где? Прямо на блоке. Пока непонятно, что случилось, но эта линия по четвертому блоку упала. 35-я. 35-я? Да. Ой, Значит, сейчас прямо на глазах. Все время был занят. Сорокин. Алло, ну что там? Авария на четвертом блоке. Помощь нужна вам наша? Алло, нужно носилки на пощу 3 Понял, быстрее. Юра, да, у вас ничего не случилось? У нас ничего. Что-то там на четвертом реакторе. У нас пока, в конце концов, нормально все. В общем, все нормально, да? Так что, блокировать? Блокируй. Да, у нас тут вся комната затряслась. Думали, вся дораторная отвалится. 75-й, срочно. Разгружайте 4 четвертый блок. Алло! Да-да! Я говорю срочно, на БША 3, с человеком плохо. Так, давайте. Я говорю срочно, на БШ-3 взрыв. Подождите, куда идти? Я не знаю. На БША 3. Это мне нужно в коридор. Где-то в зале, подходите на второй этаж. Значит, я сейчас должна буду идти туда, да? На второй этаж прямо, подходите. Хорошо. Вы еще три. Связи с четвертым блоком нету. Третий. Ну все, все, она сама отвалится. Там же техник отключает. Разгружай, ты разгружай. Ты разгружай свою. Разгружай все. Позвонил Кареву? Да. Скорую вызови. В город. Связь не работает. Да не работает связь. Хорошо, попробую. На второй этаж. Слушай, центральный зал реактора. Багдасаров, что у вас случилось? Значит, мы имеем что? И фон. Фон это от четвертого блока? Что у них там с РПИ? К вам дозики приходили? Значит, Сейчас мы смотрим в карандаше буквально 10 минут. Немного растет. Так, ну, за дозой надо наблюдать. Ты заметил парение? Я отсюда не вижу ничего. Да ничего не видно. В зоне нету кроме пара ничего. А в телевизор мы смотрели, тоже ничего не видно. Андрей Иванович, а вот надо по лестнице вниз спуститься. Лестница со стороны ромашки. Посмотреть на предмет целостности строительных конструкций. Потому что на четвертом блоке частично разрушились. Ясно. Со стороны ромашки, понятно. Да, это лестница. Если дозы большие, то вы занимаетесь периодическим осмотром. Все понятно. Все. Минутку внимания. Вот у меня Коля Мельник еще. А что Коля Мельник? Алло, Багдасаров? Мельник. Ну что у тебя там? Ну что там? Пены попадали и... Что попадало? Пены. Ну крановые люки вот эти. Ну взрыв был, взрыв был. Но все на четвертом блоке. У тебя сейчас механизмы работают? На ЦУВе? На ЦУВе, на укладке. Но укладки работали. Строительные конструкции целая, Стены, потолки целые. Потолки? Вот пены попадали и все в тумане у меня было. Где попадала, повесь опасная зона. И туда не ходи. И то перевозчинка пусть разберется. И повесь эти... У тебя есть плакаты? Огради чем-нибудь, чтобы люди туда не сунулись. Есть. А фон какой при был? Я дозика сейчас пошлю. Пока в этих самых буду. Да, да. Алло, Новиков. Алло, Романов, а ну посмотри там перед тобой, где телефоны. Домашний номер Ефименко быстренько мне. Сейчас.

Это Романов. На четвертом блоке страшнейшая авария. Там где-то разгерметизация КМПЦ. Тряхануло так, что маш зал посыпался. Так что, наверное, вы понадобитесь здесь. По крайней мере, я оповещаю, что такое дело. Я пока людей вывел сюда, на БЩУ-3. обстановка там очень серьезная. Пока посылать не могу, пока она не прояснится. По крайней мере, точно мне не замерят. Сейчас пока не до этого, есть и пострадавшие. Так что... На четвертом блоке? Да. На испытаниях, что ли? Наверное, я не знаю тут всех подробностей, но факт один, что на четвертом там что-то произошло, и горят три подпоры в четвертом блоке. Понял. Собираюсь, выезжаю. Хорошо.